Дуже правильно підмітила Анна Куркуріна. Головне, щоб всі були здоровими. А від себе ми ще додамо і красивими, обов'язково красивими, тому що весна на дворі, весна принесла оновлення і бажання. Проявити себе, показати себе, особливо тому, що зараз цей тиждень увінчується прекрасним святом жіночності, краси, ніжності. 8 березня на носі Міжнародний жіночий день. Як його зустріти у всій своїй красі? Саме зараз про це ми поговоримо з Іриною Чорноус, з експертом у сфері краси. Іриночко, доброго ранку. Доброго. І дякую, що сьогодні у такий складний ранок, ти до нас дісталася, ти з нами. Ір, і так, модна тенденція весни. Каждый сезон приносит в сфере макияжа, визажа макияжа что-то особенное, что-то новенькое, и мы ждем новинок от тебя вот этого сезона. Да, действительно, есть, конечно, новшества, то, то же самое, как есть как бы классика, она остается классикой, да, все равно как бы все новое это ну, хорошо, что это старое безусловно, это, это только немножечко, да. скажем так, стилизовано под себя, да, под нынешний сезон, как бы, вот. Конечно, у нас дизайнеры любят экспериментировать. Очень много таких вот экстремальных видов, конечно же. Там, допустим, пирсинг бровей это сейчас считается модным, да. То есть начали наши брови украшать и все там подобное. Но об этом мы сейчас поговорим более. Не буквально. хватает остроты нашим современникам. Вот такое вот ощущение и мы кидаемся в крайности. У нас жизнь не так сложна. И хочется наоборот, каких-то, знаете, более сглаженных, таких вот плавных линий, тонов, каких-то более приглушенных, а нет, ничего подобного. Все в яркость, в остроту и в сфере макияжа в том числе. Наверное, надо и это пережить, конечно. Итак, давай конкретно. Мы рассмотрим модные тенденции весна-лето этого сезона 2015 года. У нас будут фотографии, и мы будем их комментировать. Самое главное, мы начинаем с того, что это что-то необычное, хотя основа старая, хорошо забытая старая. Ну, допустим, это у нас новшество, да, то есть как бы в прошлом сезоне немножко были уже цветные стрелки, э, стрелки с накладными, из накладных элементов, вернее, вот, у нас дизайнеры любят поизвращаться, скажем так, да, хотя достаточно удобно. Для стрелки, Смотри, какая плотная да, текстура, э, это сатин, атлас, угу. да, атласные стрелки, причем в этом году очень модно делать акцент именно на нижнее веко, причем существенный. здесь вот мы видим накладные элементы на верхнем веке, да, а вот у нас нижнее веко. Яркий акцент достаточно. Вот. Да, так, это немножко как... всевозможных кричащих оттенков. <laughs> немножко не из нашей жизни. Такое ощущение, что инопланетный гость. Ну, да, или племя. На первый взгляд, да. Ир, ну как бы там ни было, я все-таки э, надеюсь на то, что элементы красоты естественной про нее дизайнеры не забывают, Конечно. потому что всегда есть подиумная мода, есть то, что для высокой моды, а есть то, что для нас, для жизни. И натуральность это всегда поддерживалась, какие бы ни были тенденции в моде. Естественно, макияж не в этом сезоне опять-таки считается must-have, да, то есть, это, ну, то есть нет ничего лучше чисто сияющей кожи, ухоженной, да, пропилингованные с крабиками всевозможными. Вот, макияж нет, макияж чистого лица. Вроде бы как девушка не накрашена, да, вот все на ней идеально чисто, от природы она красива, но на самом деле там есть, там есть тон, есть чего, хайлайтеры, да? да? есть свет, тень, теневая коррекция. Самое главное в этом макияже моделирование лица. То есть красиво подчеркнуть скулу, незаметно причем, учтите, хорошенько подчеркнуть бровь, что она есть, ресничный ряд и немножко бальзама на губы. И самое главное это те же хайлайтеры, то бишь светлители, да, то есть положить свет мерцающий на лицо, чтобы наша кожа выглядела отдохнувшей, свежей. Немножечко румянца и все, ваш макияж готов. Хотя на самом деле макияж нюд считается одним из самых сложных, потому что добиться эффекта вот макияжа без макияжа, чтобы не видно было вашей косметики на лице, достаточно сложно. Даже не там визажистом. Ирочка, можно <свят> сказать, что макияж, вот типа нет, что э, сейчас мы представили, это знаешь, привилегия молодой кожи. Это то, что можно представить у подростков, тинейджеров, которые уже сформировались в плане кожи, когда уже нет изъянов. Это молодость, это красота. Или, в принципе, это те секреты, которые можно выразить и уже на возрастной коже? Конечно же, можно и на возрастной коже их выразить. То есть, <coughs> опять-таки, единственное, выбираем текстуры. Да? Если мы с молодой кожей можем сухими текстурами поработать, с да? сухими подсколовыми корректорами, с сухими румянами, то вот уже со зрелой кожей нужно больше жирных текстур, мягких каких-то, кремообразных. Зрелая кожа, она уставшая, она уже немножко обезвоженная, понимаете, она с морщинками, поэтому ее нужно напитывать, увлажнять. Все те же приемы, только средства текстуры другие. Вот, и вот все. так вот. То есть, дорогие женщины, которым слегка за 30, скажем так, и да, <laughs> не будем терять надежды, мы будем использовать то, о чем говорят мой, модные дизайнеры. Вот, например, то, что мы сейчас видим. Сейчас мы видим акцент на глаза. То есть Smoky Eyes никуда не уходит, он уже несколько сезонов подряд у нас на подиуме. Вот. И на данный момент у нас представлен макияж кошачий глаз. Тоже достаточно в этом сезоне модно причем такая, знаете, или жирная массивная стрелка. жирная стрелка, да, причем вытянутая к вискам, угу. разнообразных цветов, текстур опять-таки, да, и как и кремообразными гелевыми текстурами можно их делать, так же самое и сухими тенями, подводкой, чем угодно на самом деле. Вот, как бы. Ира, ну красная вот для в качестве подводки не сильно это смело. -таки ну, это, это, да. Или это все-таки мы говорим о подиумном варианте? Э, ну смотрите, естественно, в офис там для каждодневного ну, каждого макияжа. Понятное дело, красную стрелку мы делать не будем. Mm -hmm. да? Но если у вас намечается какая-то вечеринка. Да, какой-то там, либо фэшн-фотосессия, ну почему бы нет? Почему бы да. нет, да. То То есть, как ну, варианты, да, но мы должны об этом все-таки сказать, да. мы должны акценты расставить, потому что э, э, тинейджерская мода это своеобразная мода, и как э, обидно, когда дети воспринимают все очень дословно, Серьёзно, да? да, когда это все выливается на улице, и когда ты видишь, что идет красивейшая девочка, а она представила на себя все последние новинки моды. Причем все сразу. Все сразу, да. И это очень огорчает, но, в принципе, наверное, каждому через это надо пройти. Ну, конечно. Поиск себя, он такой. И родителям, и детям. Но мы продолжаем. Глаза мы рассмотрели, губы. Что касается губ? Губы, опять-таки, эффект зацелованных губ. Мы уже касались этой темы, да, они все понимают, что это. Это такой себе эффект размазанности помады, да, как будто губки зацеловали с яркой помадой и немножечко растерли, постирали, да Вот, и сама по себе яркая помада тоже в этом сезоне очень модная Разных таких вот, даже неоновых оттенков больше Вот, это ярко-розовый, фуксия, это тот же морковный mm -hmm. Опять-таки оранжевый можно себе позволить То есть яркие оттенки Ну, весна, знаете, хочется уже чего-то такого свежего, яркого, насыщенного То есть носите яркую помаду с удовольствием Только учитывайте, пожалуйста, свой цветотип при выборе оттенка то есть если вы девушка теплого цвета типа, больше рыжины можно себе позволить. Если же вы девушка холодного цвета типа, то, соответственно, наоборот. Так, если мы говорим о яркой помаде, опять-таки, давайте, вы нас учили в свое время о том, что правильно надо расставлять акценты. Если мы что-то одно выделяем, в другое уходит тень. Вот в данном случае мы говорили о том, что в моде и стрелки, да, яркие У -у -у. такие вот, жирная, массивная, яркая помада. Ну, смотрите, сейчас существует немножко иное направление, да, сейчас существует у нас два акцента в макияже, но это могут быть яркие губы и брови, брови тоже считаются акцентом, либо же это могут быть ярко выраженные глаза и хорошо прорисован румянец, скула прорисован, то есть есть два акцента. Вот еще представлено у нас на фото лиловые тени, в этом году тоже, как бы в этом сезоне весна-лето достаточно модный тренд, но опять-таки учитываем, кому-то они идут, а кому-то нет. Угу. Вот. Теперь у нас, вот, обратите внимание, у девушки прятки зеленого, да, такого зеленоватого оттенка, да. и брови у нее тоже оттенка Это оттенком. очень смело. Это из разряда. Да, и вот на втором, фото, на втором фото было то, что я говорила, пирсинг в бровя. Да? Угу. Макияж Твиги, опять-таки, стилизация 60-х возвращается. То есть ярко прокрашенные ресницы густые. Вот, металлический блеск на тенях. Mm -hmm. Опять-таки это у нас уже было в зимнем сезоне, да, опять-таки повторяется, то есть блеск металлика, серебро, золото, бронза, затертая какой то вот, металл, вот, вот это все тоже в этом сезоне достаточно интересно может смотреться на вашем веке, но это уже ближе к вечернему макияжу, естественно, дискотека, клуб и все там подобное. Mm -hmm. Стильные вот. вечеринки какие-то, может быть, да. цивилизованные, это все имеет место быть. Ир, это все классно, каждый выбирает себе, так сказать, то, что ближе, но тем не менее праздник, да? Мы все-таки привязываемся к тому, что 8 марта это праздник нежности. Что бы вы предложили для наших зрительниц, вот в плане мейкапа, да, вот именно к празднику весны? к празднику выходные, да, можно себе все-таки позволить это все все-таки общие вот такие вот какие-то советы для праздничного макияжа, обновления какого-то, потому mm -hmm. что мы все ждем этого обновления, такие вот сложные сейчас мы переживаем моменты и каждая женщина, независимо от возраста это 100%, мы все чего-то ждем от весны, давайте начнем с макияжа, например, ну, да, действительно все ждем какого-то чуда, да, процветания какого-то роста вот. Что бы я посоветовала? Как минимум, это обращать внимание на свою внешность, на свою индивидуальность. То есть не, не гоняться за трендами, за модой, да, вот именно непосредственно. Косвенно немножко можно что-то взять для себя, да, то, что вы считаете, что вам подходит, либо посоветоваться с экспертами в этом плане. Вот. Какие-то мягкие, нежные, пастельные оттенки. Опять-таки, акценты расставлять правильно. То есть смотреть на свой тип кожи, да, можем ли мы себе позволить тот же макияж нюд в котором очень много хайлайтеров, жирных, допустим, да, чтобы не, был, не была наша жирная кожа, казалась еще жирнее, да, вот. На все вот эти вот нюансы смотреть нужно как бы на себя в первую очередь, а потом уже смотреть на тренды. То есть на самом деле модно то, что нам идет. Вот, ну что еще хочу сказать? Это все-таки весна, хочется какой-то свежести. Я бы посоветовала, допустим, выбирать какие-то нежные, пастельные оттенки красивые, либо же опять-таки ту же стрелку классика, да, и яркие губы. Почему бы и не выбрать зац... эффект зацелованности? Да, попробуйте, вдруг вам понравится. Конечно же, Ирочка, как сохранить макияж надолго? Потому что 8 марта это праздник целого дня. Вот у меня, у моих подруг. Это, как правило, начинается с утра, да, в принципе, наверное, у всех женщин с поздравления, да, вот той вот самой сильной нашей любимой половины. И весь день хочется быть в форме. Как поддержать долго макияж, чтобы он был в хорошей форме все-таки? Ну, смотрите, если это касается макияжа глаз, да, то всегда наносим как базу тональную основу, хорошенечко набиваем, закрепляем тени, подводка желательно водостойкая, тушь водостойкая, вдруг у вас там у вас любимый мужчина поздравит, да, у вас эмоции, слюны начнутся. Вот, что касается макияжа губ, если вы выбрали яркую помаду, можно сделать ее матовой, если ваша Полнота губ вам позволяет, если вы помните, да, мы разговаривали о том, что если губы узкие, маленькие, то матовые темные цвета делают их еще меньше, mm -hmm. вот, но при этом, если у вас губы позволяют ваша полнота, делать яркий акцент на губы, их можно припудрить, и ваша помада будет достаточно долго держаться, несмотря на поцелуи. Вот. Есть еще такой прием: можно контур губ полностью карандашом забивать, потом помаду и сверху пудру опять-таки продлевает стойкость очень надолго. Угу. Вот. Это что касается губ и глаз. Опять-таки, тон, да, возвращаемся к этому, всегда мы об этом говорим. Матирующие салфетки вам в помощь. Средство достаточно дешевое, промокнули жирный блеск, лоб, нос. Подбородочек не тереть, да, и выбросили себе мусорку. И у вас красивая матовая кожа, все сохраняется на месте. Спасибо вам большое. Сегодня много полезных советов прозвучало, очень такой, знаете, жизнеутверждающей информации хочется уже это все, но в меру, правда? Конечно. Спасибо большое. Весны радости, красоты, всего самого хорошего. Ирочка. абсолютно Обычательно... всех дорогих женщин и вас в том числе. Приходите к нам еще.